Всем привет! С вами Ариша, и сегодня я буду делать ОС не из любимых вещей. Я не знаю, кто автор рубрики, потому что много кто снимал под эту рубрику. Я не буду тянуть, и мы начинаем. Первая нелюбимая моя вещь – это вот такая косынка, пиратская. И догадайся, что мне пришло в голову? Конечно же, сделать пирата девочку. Ну и можно и мальчика. Но мальчиков я не очень умею делать, так что буду делать девочку. Тут я сделала личико, у нее будут голубые глазки. Мне здесь показалось, что вот сюда подходят вот эти вот волосы. И да, и снова я взяла свою нелюбимую вещь. Это задние волосы и это челка. Конечно, сейчас многие будут осуждать, что эти вот, волосы, которые я сейчас сказала, красивые, но это мое личное мнение. Тут я вспомнила про повязочку, которую обычно делают пиратам. И вот наш итоговый результат. Мне не нравится вот такая вот непонятная штука, что-то похоже на воинское что-то. Вот, думаю, вам тоже не нравится. И тут было уже сложно сделать скин, потому что я не могу подобрать рукава. Знаете, почему все срезаю кадры некоторые? Потому что на ус тратится много времени, а у самой у меня мало времени и вообще так далее. Еще у меня была проблема в аксессуаре. В аксессуарах без разницы я не могла подобрать что-то хоть немного похожего. Кстати, мой брат сейчас в армии. Если хотите его поддержать, поставьте лайк под этим видео. Подпишитесь на мой канал. Так мой брат, ему станет приятнее. А тут, как вы видите, я уже сделала волосы и лицо. И все-таки думаю, делать аксессуар. И в итоге нахожу вот это. Не знаю, как это называть. В общем, вот. Конечно, оно немного изменяет начертание лица. Но, конечно, это самое подходящее было. Вот итоговый результат. Последние это вот такие вот глаза. Они, конечно, милые, но вам не кажется, что они какие-то, уж слишком, такие. И простите, что это последнее. Да, это последнее будет. Я потому что сказала только что у меня мало возможностей. Но я потом сделаю вторую часть, так что не расстраивайтесь. Тут я думала, кого же мне сделать. И подумала сделать просто милую девочку. А то пирата, а то вообще военного. Какой-то ужас. Надо хоть что-то милое сделать. Я же люблю милое. И вот решила сделать девочку-няшку. Конечно, мне кажется, что я совсем не те цвета подобрала. Вот, и мне еще что напоминает на 2018 год. Вот вам не кажется, что это немножко на это... Простите, если сейчас был какой-то звук. Это мама ко мне зашла. Я просто сейчас не одна дома, понимаете сами. Вот. Простите, пожалуйста. Вот получилась такая очень милая милашка. На этом все. Всем пока-пока.